Сегодня Кыргызстан, как активный субъект международного сообщества, стремится следовать ключевым международным стандартам в области прав человека. Гендерное равенство – это один из основополагающих принципов устойчивого развития и важная часть обязательств страны перед международными партнерами и гражданами страны. Кыргызстан, как суверенное независимое государство, является членом ООН с марта 1992 года. Наша страна подписала и ратифицировала ряд ключевых международных документов по защите прав человека. Среди них Всеобщая декларация прав человека 1948 года провозглашает, что все люди рождаются свободными и равными в своем достоинстве и правах. Конвенция о ликвидации всех форм дискриминации в отношении женщин – важнейший международный договор, который обязывает страны защищать женщин от дискриминации и продвигать их равные права. Пекинская платформа действий – одна из ключевых стратегий по продвижению гендерного равенства в различных сферах жизни. Конвенцию Международной организации труда 190 об искоренении насилия и домогательств в рабочем месте. Гендерное равенство остается в числе глобальных и национальных приоритетов, и Кыргызстан прилагает усилия для продвижения прав и возможностей женщин и девочек в этом направлении. На национальном уровне Кыргызстан также предпринял важнейшие шаги для защиты прав человека и продвижения гендерного равенства. Основой для всех законов и политик служит Конституция Кыргызской Республики, статья 24 провозглашает, что все равны перед законом и судом, независимо от пола, расы, этнического происхождения, языка, вероисповедания и других признаков. На основе Конституции разработаны следующие ключевые законы и стратегии. Закон о государственных гарантиях равных прав и равных возможностей для мужчин и женщин 2008 года обеспечивает равенство полов и политической, и экономической, и социально-культурной жизни. Закон о защите от семейного насилия направлен на защиту пострадавших от домашнего насилия и предупреждение подобных преступлений. Национальная стратегия по достижению гендерного равенства до 2030 года – это долгосрочный план, который определяет основные направления работы государства по обеспечению равных прав и возможностей для всех. Важно помнить, продвижение гендерного равенства для Кыргызстана – это не только выполнение международных обязательств, но и самое главное – это путь к устойчивому экономическому росту, социальной стабильности и улучшению качества жизни для всех граждан. Гендерное равенство играет ключевую роль в устойчивом развитии Кыргызстана, оказывая положительное влияние на различные аспекты общества и экономики. Рассмотрим факты. Увеличив занятость женщин всего на 10%, Кыргызская республика могла бы обеспечить дополнительный рост ВВП на 4-5% к концу 2050 года. Один дополнительный год обучения для детей и молодежи увеличивает заработок на 10% в будущем. Эти примеры подчеркивают, что гендерное равенство выгодно для всего общества, способствуя более справедливому и прогрессивному развитию. Более детально мы рассмотрим эти и другие примеры в следующих уроках. Вопросы. Какие международные документы по защите прав человека, связанные с гендерным равенством, подписал и ратифицировал Кыргызстан и какие обязательства они накладывают на страну? Кыргызстан подписал Всеобщую декларацию прав человека, Конвенцию о ликвидации всех форм дискриминации в отношении женщин и Пекинскую платформу действий. Эти документы обязывают страну защищать женщин от дискриминации и обеспечивать равенство прав. Кыргызстан подписал международные документы, касающиеся прав человека, но Конвенцию о ликвидации всех форм дискриминации в отношении женщин пока не ратифицировал, поэтому не несет по ней юридических обязательств. Вариант В. Кыргызстан не подписывал международные документы о правах женщин, поскольку Конституция страны уже гарантирует равенство прав для всех граждан. Вопрос номер 2. Какие национальные законы и стратегии были приняты в Кыргызстане для продвижения гендерного равенства и как они способствуют защите прав женщин и девочек? Вариант А. В Кыргызстане действует только один закон, регулирующий гендерное равенство, поскольку вопросы равноправия уже решены в Конституции. Вариант Б. Закон о государственных гарантиях равных прав и равных возможностей для мужчин и женщин, Закон о защите от семейного насилия и Национальная стратегия по достижению гендерного равенства до 2030 года помогают защищать права женщин, обеспечивать безопасность и равные возможности. Вариант В. Гендерное равенство в стране регулируется исключительно международными договорами без принятия специальных национальных законов. Вопрос номер 3. Почему достижение гендерного равенства важно не только с точки зрения выполнения международных обязательств, но и для устойчивого развития Кыргызстана?
Вариант А. Гендерное равенство способствует экономическому росту, социальной стабильности и улучшению качества жизни всех граждан, так как равные права позволяют каждому реализовать свой потенциал и внести вклад в развитие страны. Вариант Б. Гендерное равенство – это исключительно политическое требование международных организаций и не оказывает существенного влияния на экономику и общество. Вариант В. Вопросы гендерного равенства касаются только женщин, поэтому их решение не влияет на устойчивое развитие всей страны. На экране вы видите ответы на все вопросы.